Замечательная идея э, начальника Киева собрать всех молодых людей, которые вот это уже работают 6 месяцев, 8 месяцев, чтобы они просто и привыкли к оружию, чтобы у них, у них была современная тактическая подготовка, которая была у патрульных полицейских. Потому что оружие, тактика, это, конечно, как бы часть полицейских, работы полицейских. Это важно, чтобы они привыкли к работе. Это раз. И еще мы вот мы запланировали, это наша такая идея, что сделать совместные тренинги, учения с патрульными полицейскими города Киева и остальными полицейскими, которые работают, как, например, в делах потому что это важно. Во-первых, чтобы они познакомились, во-вторых, чтобы у них была такая координационная работа. В-третьих, чтобы они понимали, что они делают и какой у них план. И я думаю, что это будет еще как бы еще одним шагом как бы к сплоченной работе и патрульной полиции, и полиции там главного, главного управления. Потому что ну, вы, мы же все понимаем, что все начинается с Киева. И мы уже собрали очень хорошую команду в Киеве, я думаю, и Думаю, что вот эти молодые люди, которые здесь стреляют, я вот на них посмотрела, они замечательные. Вот они пока все честные профессионалы. Но постепенно будем как бы уже а, а, делать все, что возможно и в наших силах, чтобы у них была такая профессиональная работа. Сейчас только прошла первая неделя таких тренингов, прошло обучение первая группа. Вот всего у нас до 150 молодых специалистов, которые в прошлом году закончили ведомственные вузы. Цель этих тренингов – дать им уверенность в своих силах. То есть, получив достаточную тактическую подготовку, хорошую огневую подготовку, умение владеть оружием, они будут уверены в себе. Будучи уверены в себе, они смогут уверенно защищать киевлян от всей столицы. Новые дисциплины, очень хорошие тренеры. Вчера были очень хорошие занятия по медицинской подготовке, они сами все попробовали оказывать первую медицинскую помощь, как делать достаточно сложные медицинские процедуры именно на месте сразу после каких-либо происшествий. Были занятия, тренинги, взрывотехническая служба проводила, естественно, всех работников полиции к этому нужно готовить, ну, учитывая и реалии, как в мире, потому что терроризм достаточно серьезно распространен, ну и реалии украинской действительности. Відповідно до доручення Начальника Головного управління поліції міста Києва. На даний час в тренінговому центрі проводяться заняття з працівниками поліції, які закінчили півроку назад навчання в вищих навчальних закладах МВС. Сьогодні проводяться заняття з вогневої підготовки, під час яких проводяться стрільби по нерухомим цілям, також в Русі відпрацьовуються стрільби. Відпрацьовуються стрільби з автоматичної зброї і із заукриття, проводяться по тактиці спеціальної підготовці заняття по затриманню зловмисників, також обшук автомобілів. На даний час група складається з 35 працівників і в подальшому будуть проводитися з іншими працівниками поліції заняття. У базі даного тренінгового центру зараз проходить перепідготовка фахівців, які нещодавно закінчили вищі навчальні заклади системи МВС, тобто пропрацювали там рік-два. І зараз ми з ними проходимо курси тактичної підготовки, їхні дії в екстремальних ситуаціях під час того, як вони будуть нести службу в слідчих оперативних групах, тобто тактика дій в будівлі, на вулиці, спілкування з людьми, відпрацьовуємо так, так же само прийоми рукопашного бою. Способи різні одягання наручників згідно з системою американців, так як ми проходили з ними навчання і по новій програмі дещо перепідготовлюємо даних працівників сьогодні. На базі учбового центру професійної підготовки працівників поліції з нами провели лекцію по психології на тему, як спілкуватися з різними рівнями людей, як подолати ці бар'єри при спілкуванні. Такими людьми, тобто з психічно хворими людьми, дітьми та іншими різними слоями населення. Також після цього з нами провели курс лекції працівники медичної служби, які розповіли нам, як допомагати людям, які знаходяться в тяжкому стані. Тобто, як надати першу медичну допомогу? Три групи учебних, стрільба із автомата, пістолета Пістолет. і тактика. Навчання проходили протягом п'яти днів. 35 людей були присутніми на заняттях. Молоді співробітники, які в прошлом 2015 році закінчили заклади МВС України. Заїхали кошти всі працівники. Перший раз. Сейчас приходит занятия, за занятия с автомата. Так само приходит пистолета. В принципе, А инструктора, инструктора это ребята, которые готовили патрульную полицию. Это пистолет. Это пистолет. Пистолет. Вчера медицина была. Очень интересно. Выбухотехники, медицину прошли. Очень интересно было, потому что... Не так, как раньше показывали эту всю медицину. Это все показали по-новому. И каждый, каждый сам испытал. Каждый, каждый. сам испытал. идем. Можно сначала... Сюда идем. Да. Во время огневого контакта с противником. Ага. Вооруженного нападения. Противодействие вооруженного нападения. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрый, добрый день. Ты, добрый день. Какие у нас успехи? Ну, стреляют Мне они. Держу, пер... стреляют. Стреляли они первый раз автобатом. Но вот уже неделька прошла. Уже более-менее начали попадать. Хорошо уже стреляют. С автомата тоже стреляют? С автомата. Ага. А тактика? Тактика там в здании проходит. На три рука, ага. Да, на три группы разбиты. Тактика там. Здесь стрельба с автомата. Пистолет. Тактикой тоже вы занимаетесь инструктора которые проходили по с американцами. американцами. два инструктора с тренерного центра номер два состояния 50 метров 25 со сменой магазина да. магазина а вот такой современный стандарт это 25 метров 25 метров да больше он подходит для э, городских условий для ближнего боя для боя в помещениях но ну, мы также немножко ориентируемся и на зону АТО там расстояние немножко дальше, поэтому люди должны уметь также стрелять из дальних расстояний. Угу. Потому что ребята в командировке ездят. А наша самая главная задача, чтобы все они все чувствовали себя безопасно. И чтобы у вас тоже чувство было гордости даже тогда, когда вы будете стрелять. Небольшой, но ну, да. на самом подготовке каждый может пойти <coughs> и позвонить. Ага. Есть душевые

И не боялись познакомиться, иметь силу, оружие. Самое главное, чтобы вы как бы, научились, чтобы у вас было просто. Поздравьте. Поздравьте. Где работаете? Ворота! Есть чисто, работаем. Раз, и обувь. раз, да, и обувь. ты только идешь, она пока ждет, понятно? А я за ней. Она когда говорит чисто, мы все зальем поднимаемся. Поехали. Чисто. Смотрите, я угроза, вы должны меня увидеть. Быстро просмотрела, спряталась. Просмотрела, спряталась. Хорошо, идем дальше проверяем. Подавайте, Смотрите. подала команду чисто, все стали вместе. Третьего подождали, где там третий. Есть. Все, поднимаемся выше. Да. Это маленькая, это на самоподготовке. Кто желает? Кто не желает, пожалуйста, на сечение База нормальная. Нормальная база. И сколько у вас аудитории здесь? Одна аудитория. Одна аудитория сейчас она вверху и покажу. На 30-35 человек. Мы если потребно на сегодняшний день, все это включены. В принципе, для того, чтобы тільки Автобусы собирают, они не сами забирают. центрально вывозим, привозим. То есть это, это вопрос. Собирают по городу ездят. Хорошо. Спасибо вам большое. До свидания. До свидания.

Смотрите дальше, что мы делаем. Как будем поднимать человека? Не поднимаем ноги под себя, поднимаем таким образом. Смотрите, левая ручка идет на локоть, правая на плечо. Говорим, на счет 21. Раз, два. Помогли ему поднять эту Говорим, левую ножку под себя. Смотрите, берем вот за руку, сгибаем. И просто на счет три толкаем вперед. Раз, два, три. 私たちは、私たちは、<music> <music> Вперед, вверх. Выше. Выше. Повернись не спиной. Пошел, пошел, по Опуститься по на левое, на правое колено. Лечь на живот. Руки за спину. Не двигаться.

берет берет і

Я сделал захват второй рукой. Заметьте, захват вот так, чтобы пальцы не ломали ребра. Получается, получается, что если я провожу реанимацию человека, мне possibly. нужно какая-то них униф... Массаж делаем с частотой. Два нажатия в секунду. Раз, два, три, четыре, пять. Доходило до такого маразма. Но ситуация в том, что действительно реанимация ломается ребра. Потому что нажать. Вот почему. Если вы спасете его, то все эти поломанные ребра потом что сделают? Сток можно. Я беру какой-то свой платок, да, ищу, думаю, вижу, да, какая? Вспенивание, нет, именно вспенивание. Раз, открываем перекись, локти не открываем. Спинка прямая, служили. поехали. Раз, два, прямые, три цикла, Тридцать цикла. Хорошо, сильнее, не бойся, сильнее. Но это нормально, я не передаю конечность полностью, потому не сделал там. Він сігка, ні, коне, мало сліка, краще красне цвіта, таким образом, щоб ви вимог розчати на сільського зараз. Тема сьогодні нашого заняття по психологічній підготовці це спілкування Спілкування працівників поліції з різними категоріями громадян. У спілкуванні виникають бар'єри. Тобто мотиваційний бар'єр – це не бажання громадян в даний момент вести зі співробітником відверту розмову. От у вас дві мішені буде теж там без заложника, але вони з пістолетами оба. Тобто по вам буде три летит поговорити. укрытие. Заряжать. Огонь! Руки на лобовое стекло! Выйдите из машины! На колени! На живот! Руки в стороны! Руки в стороны! тебя ноль.